Здравствуйте! Сегодня я хочу рассказать, как заменить мембраны газового редуктора Lovato вакуумный. И заодно заменим клапаны. Вот так вот у меня стоит газовый редуктор. Ну, примерно ниже расширительного бачка. Вот он такой вот у меня. И вот такой вот клапан газа. Так, для начала закручиваем клапан, мультиклапан на баллоне, завинчиваем его до упора. Один краник идет на заправочную горловину, вот этот идет на клапан. Завернули. Теперь заводим двигатель и выпаливаем газ из подводящих труб. Так, газа в системе больше нет. Теперь можем смело откручивать трубки. Ключиком на 14. Крутим подводящую трубку. Немножко остаток, тот что был, уходит. Особо больших, так сказать, потерь газа нет. Таким образом снимаем полностью клапан вместе с редуктором. Вот уже у нас снятый редуктор. Вот такой он имеет вид. Немножко грязный, потому что 5 лет. Вот газовый клапан вместе указана стрелкой от газа на клапан. И вот верхний это выход на редуктор. Так, вот такой у нас рэм-набор Lovato. И надо обратить внимание на вот эти цифры: 621 506К это рэм-набор вакуумный, 509 это для электронного редуктора Lovato. В этом наборе у нас есть одна резиновая мембрана для косола. Одна большая мембрана. И вот такая маленькая, пусковая вакуумная мембрана с магнитиком по центру. Вот такие вот два клапана и 3 резиночки.
В наборе для электронного редуктора вот такой мембраны нет. Теперь приступаем к разборке самого редуктора. Пока я уже сниму. Так, для этого нам понадобится шестигранник. Вот у меня такой. Ну, можно с насадкой под отвертку. Так, для начала откручиваем крепежную планку. Так, выкручиваем катушку. Она должна легко откручиваться. Колено подачи газа. Два винтика под крестовую отвертку. Вкладываем в сторону. Колено. Такой вот колено внутри. Так, теперь шестигранником откручиваем винты. Как реки проникают в моря, и в капельках росы, стекающих в ладонь, вижу я, как медленно лучи сливаются в прозрачный рассвет. И думаю о том, что мы живем 2000 лет. Ты ко мне прикоснешься во сне, как дыхание звезд в тишине. Я почувствую нежный твой свет. Даже через 2000 лет. Около 5 лет не проводилось практически никакого обслуживания редуктора. Вот раскрутили. Я думаю о том, Надо обратить внимание на мембране с внутренней стороны. Есть вот такой вот грибок. я вижу, отражаясь тебя. Скажи мне то, что вслух ты никогда не сможешь. Ее мы не тащим вверх, а там на планке как бы сделана как бы вилочка. А ты один останешься ждать. Ты ко мне И по направлению во сне, как дыхание. просто стягиваем не вверх, а просто от центра в сторону стягиваем. И все. Я почувствую Вот так внутри выглядит редуктор. даже Продолжим. Теперь 2000 лет. раскручиваем мембрану Тосола. Так, эта крышка находится под пружиной, поэтому надо рукой придерживать, чтобы не соскочила. И показать пружину. Свои сомнения я растаю на
такая вот мембрана. Ее так же само, как и мембрану с той стороны, сдвигаем от центра к краю и вынимаем. Здесь она сделана как вот такой вот скобы. Так, вот такое оно все после 5 лет эксплуатации. Вот, черное, все загоревшее. Вывинчиваем болты, крепящие планку клапана. Тут они под звездочку, но за неимением насадки выкручиваем отверткой. Снимаем планку. Вот клапан. Уже он не резиновый, а деревянный. Так вот он здесь стоит. Откладываем в сторону. Выкручиваем мембранку. Тем же шестигранником. Здесь внутри нее тоже пружинка. Вот так вот. Это отдельно. Бранка тоже уже потрескалась. Тугой. Пружинку как реки проникают в моря, и в капельках росы стекающих ладонь, вижу я, как медленно лучи той же отверткой, либо звездочкой. прозрачный рассвет, и думаю о том, Выкручиваем. что мы Второй живем клапан. тысячи лет. Ты ко мне прикоснешься во сне, как дыхание звезд в тишине. Я почувствую нежный твой свет, даже через 2000 лет. Снимаем ее. Вот он. Вот он в виде таблетки уже отработан. Нет, чуть выше. Вот от работы уже появилась выемка. Я думаю о том, Так, как небо проникает, и выкручиваем и где-то далеко винт чувствительности вижу, отражая клапана. тебя. Вот он Скажи тоже мне то, что вслух с пружинкой внутри. ты никогда не сможешь сказать. Я снова улечу, Пробка а ты один останешься слива конденсата. ждать. Ты ко мне прикоснешься во сне. Так, теперь все вытираем, вычищаем. Звезд в тишине. Я почувствую Старый клапан твой свет, обратно даже через ковыряем 1000 лет. и вытаскиваем.
Устанавливаем на его место гладкой стороной наружу. Здесь вот такой пыптик есть. Вот так. Раз, легко устанавливается. Вставляем шпильку. Устанавливаем на место. В принципе, все собираем в обратной последовательности. С этой стороны из нашего вынимаем вот такой клапан. Уже не хуже. Сломалась. Устанавливаем новый. Так, вот все. Клапан на месте. Я думаю о том, как реки проникают в моря, и в капельках росы, стекающих в ладонь, вижу я, как медленно лучи сливаются в прозрачный рассвет. И думаю, Так, из нашего набора вот эту вот что мы вот такую вот резиночку тысячи лет. Ты ко мне устанавливаем вот сюда. тянешься во сне, как дыхание Пружинка. звезд в тишине. Я почувствую нежный твой свет, даже через 2000 лет. Придется обрезать. Может, не сюда он, конечно, оставится. Я думаю о том, как небо проникает в меня Так, где-то далеко. Я мембрана. вижу, отражаясь тебя. Скажи мне то, что вслух ты никогда не Прижимаем. сможешь сказать. Я снова улечу, а ты один
таким образом она должна работать. Устанавливаем держатель клапана. Зацепляем мембрану вот этим вот грибком за вилку. Закручиваем попку. Слива конденсата. На ручку чувствительности надеваем маленькое колечко из ремнабора. Устанавливаем пружинку. А ты один останешься ждать. Ты ко мне прикоснешься во сне. Как дыхание звезд в тишине. Я почувствую нежный твой свет. Даже через 2000 лет. Теперь к этой стороне. Надо обратить внимание, что
на старой мембране вот такой крепеж планки клапана, на новой вот такого плана крепеж. Так же как и первую мембрану. Не там. Вставляем отверстие и сдвигаем легким движением. Ты ко мне Устанавливаем коснешься, пружину. как дыхание звезд в тишине. Я почувствую нежный твой свет, даже через 2000 лет. Прижимаем. Поехали. Прижимаем. Прижимаем болтами. Пускай можно затягивать. Я думаю о том, как реки проникают в моря, и в капельках росы, стекающих в ладони, вижу я, как медленно лучи Давай. сливаются в Затянули прозрачный болты. и думаю о том, Устанавливаем что мы наше колено тысячи лет с ремнабора вместо вот такого старого коснешься, раздавленного. Надеваем большое колечко. звезд в тишине. Я почувствую И устанавливаем. нежный твой свет, Потом на машине подвернем 2000 лет. в нужном нам направлении. Закручиваем катушку. Я думаю о том, как небо проникает в меня, и где-то далеко я вижу отражаясь Крепежную планку. тебя. Скажи мне то, что вслух ты никогда не сможешь сказать. Я снова улечу
на автомобиль. Так. Сейчас будем менять ремнабор клапана. Себя что представляет. Две резиночки под центральный болт. Вот этот центральный болт. И два колечка под сам фильтр. Скручиваем ключом. Вот. Так вот все это дело выглядит. Маленький. Ты ко мне прикоснешься во сне, как дыхание Мажем звезд тишины. резиночки с вазелином. Ну, в принципе, можно любой смазать. Чувствую Такая вот. нежный твой свет. Даже через Резинка одевается на пол. Самолет. Большая такая. Ложится вовнутрь корпуса. Магнит, такую вот таблеточку вкидываем внутрь фильтра. Вставляем болт. Вот большим отверстием вниз. Такую вот резиночку поменьше. Колесо кладем сюда. Вот так все это выглядит. И перед раскручиванием надо наметить туда отверстие. Примерно. Оно было вот так. Потом трубки у нас совпали на месте. После установки на машину надо проверить герметичность. Откручиваем мультиклапан на баллоне и проверяем герметичность
наших соединений. Таким вот мыльным раствором. Как небо Где еще? пугает меня, и где-то далеко я вижу, отражаясь тебя. Скажи мне то, что вслух ты никогда не сможешь сказать. Я снова улечу, а ты один останешься ждать. Ты ко мне прикоснешься во сне. Заводим машину и регулируем редуктор. Но об этом в следующий раз.